А в 1937 году известно, как партийцев старых арестовывали. Собственно, ничего такого юридически грамотного здесь и безграмотного не было. Просто старые партийцы все подлежали аресту. Но только потом выяснилось, что арест это был расстрел. Так что и папа был расстрелян, как старый вот партиец, большевик с 18-го года. И так закончилась его жизнь. Обыски были, говорят, да. Потом рассказывали, что отец стал седой в одно мгновение, что на глазах посидел. И я уже ехала, я помню, легла на верхнюю полку в поезде. И понимала, смотрела в окно, и очень хорошо понимала, что все в моей жизни кончилось, что будет другая жизнь теперь. Какая другая, было непонятно, потому что, ну сколько, 17 лет, 1937 год. Дальше следовало, что это я была в 10 классе. На следующий же день меня отсадили на последнюю парту. Это я помню очень хорошо. Я никак не могла понять, при чем тут парта, школа и арест. Но и потом понятно, что мама была больным человеком, и мне надо было идти и работать, потому что жить-то не на что было. И я решила уйти на работу. Когда пришла, завуч сказала, что я тебя не отпущу. Я училась хорошо. Это был первый человек, который не отсаживал меня на дальнюю парту, а как-то проявил свое отношение, ну, помочь, поддержать, вот так, Запольская. Вот совсем недавно еще помнила имя, но фамилия была Запольская. И я потом вот уехала от всего от этого, от исключения из комсомола, когда все в классе, твои подруги, друзья, с которыми ты был откровенен, и все, и вдруг подняли руки за тебя, за исключение. Там 3 мальчика, по-моему, не подали. Поднять тогда руку, это был личный поступок. За вами не признают никаких прав. Вы вся в официальных возможностях тех, кто определяет вас на учебу, на работу, там вообще. Вы зависимости, вас поймали, вы всегда под надзором вот такой лампой огромной. Она светит и бьет в темноте и при солнце. Если отца арестовывали, скажем, ну, как у меня отца, то, в общем, семьи ссылали. Есть дети, нет детей. Это вообще ничего значения не имело. Нас почему-то не тронули. Ну, так сложились обстоятельства, что, в общем, я сама уехала, вышла замуж за человека, которого сослали. И я уехала в Среднюю Азию, во Фрунзе, да, Бишкек называлось.
Там я поступила в институт медицинский. И в один прекрасный день, 30 января 1943 года, я утром встала, пошла на рынок, пришла с рынка. В доме, или так, там в Средней Азии одноэтажные дома, так, открыта калитка была, и какая-то дама стояла в каракулевом манто. И она мне сказала, что меня вызывает директор института. В машине сидели двое мужчин. Она открыла мне дверь и сказала: садитесь. Я спросила, а куда и зачем и почему. Она сказала: вас вызывает директор медицинского института, в котором я училась. Ну, я, по-моему, не осознавала того, что это ложь. Мужчины подвинулись, меня повезли и высадили у Министерства внутренних дел. За мной захлопнулись двери. Потом вошел военный, сказал: Питкевич, вы арестованы. Ночь я просидела в карцере, без света, не ориентируясь, только руками. Но когда вам говорят, что вы арестованы, то мир меняется сразу. Вы уже себя, вы не понимаете, что это за пространство. Мне предъявили статью 58-ю, там, да, 10, которая, в общем, обязана иметь свидетелей. Это контрреволюционная агитация. Ну, хотя бы того, кого я агитировала. Мне казалось, что это то ли шутка, то ли какое-то недоразумение, в общем. Ну и мне вынесли решение 7 лет, 3 года лишения в правах и конфискацию имущества. Реакция на приговор. Я уже понимала, что это, так сказать, я еще рассчитывала что-то. Вошел какой-то человек, и он сказал, что он мой юрист, государственная защита такая. Но он абсолютно это не имело значения. Муж тоже был арестован, и я это знала. И он мне дал понять, что он тоже в тюрьме, когда, знаете, там в камерах окошечки крикнули «Питкевич». Я подошла к окошечку, и мне сунули пайку и закрыли дверь. Но я поняла, конечно, что это от мужа пайка, потому что такая передача, никто другой, раз он был в этой же тюрьме. Потом меня отправили на этап. Очень, там же жара страшная была, 40 и 50 градусов. В такое место, Джангеджир называлось. Ну и отсюда началось вот эти мои годы. Этап на север потом. Страшные работы на Кинафе. Это были машины-декортикаторы, которые проминали тростник конопли и кинафа. Во время войны нужны были веревки, мешковина, и все это делалось вот из этого кинафа и конопли.
когда этот тростник проминался между двумя валами металлическими, круглыми вот такими, то от нее отлетали иголки, тоненькие такие, из этой конопли. И они забивались вам всюду, в лицо, в рот, в волосы, в голову. И это вы все время хотели избавиться от этого и не могли. И это было ужасно. Ничего более ужасного, когда вам всюду эти иголки мелкие, которые вы не вытащите. Ну, неважно, в общем, это была такая своеобразная каторга. Мы должны были вот эти декортикаторы после работы очищать. Это означало, что вы залезали под декортикатор, который, ну вот, как под кровать под эту вот. Надо было залезть, так ложились и вот туда залезали рукой. Это вообще не рассказать. И с решетки, которая протрясала эти самые волокна, снимали вот так, рвали вот эти застрявшие волокна и очищали эту трясилку, эту, которая... Нас было двое таких молодых, и почему-то она меня возненавидела так, что у нее просто полыхала ненависть. И она включила эту самую трясилку, когда я, как бригадир, ее чистила. Ненависть, которая всегда существовала и, наверное, до сих пор существует между уголовниками и политическими, она сразу давала знать о себе. И вас контриками называли. Эй, контрик. У начальства это была такая подмога ему, уголовники, уголовницы. Потом это волокно, которое шло на мешковину, вот на веревке, оно должно было отстаиваться в воде, заливали в пруду, а когда в пруду все это замачивалось, то это было покрыто слоем червей, которые вот все ходили в зеленке. Вообще все было в зеленке, потому что нельзя было эти руки не есть ими ничего. Пайка хлеба для рабочего человека 600 грамм. Для того, чтобы выработать вот эту пайку, вы должны целый день работать. А если не вырабатывали, то вы получали 400 грамм хлеба. Хлеб – это была еда. А эти лагеря были времянки. Вот я говорю, что они на объект такой-то сделали, ликвидировали. А потом нас отправили в Коми. 25 суток мы ехали в товарных вагонах. А война же шла. И шли военные составы. И нас прицепляли к товарным вагонам. И когда мы поняли, что солдат везут на фронт, и мы начинали кричать, а нам хлеба не давали, хлеб воровало начальство.
И мы кричали, колотили в стены и кричали: «Хлеба, хлеба, хлеба». Военные реагировали на это. «Почему не даете хлеба? Объясните». А они отвечали, конвой, то есть, отвечали, что «За кого заступаетесь, товарищи? Это же враги народов. Дайте хлеб, а потом объясняйте. А хлеб дайте сейчас». Ну, вот такие вещи, они немножко помогали. Когда в Коми, конечно, нас первым делом погнали на лесоповал. Это очень тяжелая работа. То есть там были и земляные работы, и стройки, потому что эти лагеря устраивались как бы с перспективой. Я была когда на общих работах, когда мне сказали, что есть театр лагерный, я не поняла. Я решила, что меня разыгрывают. ТЭК, театрально-эстрадный коллектив. Когда из заключенных, которые были в данном месте, по анкетам отбирали актеров с актерским образованием, певцов, танцоров, чтецов. Это были бригады, которые разъезжали по разным точкам, колоннам, как их называли. Колонны – это фактически такое бытовое образование вот в этом месте. Меня взяли в ТЭК вот почему. Тогда, понимаете, шла война, и тема войны, она оставалась все равно главной. Бригадир у нас был такой, Гриша Батурин, мужичок такой, крестьянин, но он был справедливый. А что значит справедливый? Что он хлеб выписывал, если вы не воровал, что было редкостью. И он как-то однажды подошел ко мне и говорит: «Ты вот интеллигентная, возьми вот газету, здесь рассказ напечатан, жена Кононенко, калека, муж спрашивает жену, примет ли она его, когда ему отняли 2 ноги. Ну и как состоялась эта встреча. Вот прочти, все, я прочла ее. И люди очень плакали, вот, все сидели, слезы. Потом меня взяли уже в этот театр. И я читала вот этот рассказ «Жена». И потом, после этого, мне вдруг говорят, там просто человека вывели. Он рыдал, старался тихо, но не мог. И ему говорят, что нельзя так. И он ушел, а потом оказалось, что это мой знакомый, он меня увидел, да, и с ним стало там тоже вроде истерики что-то. Это был очень близкий, хороший друг, много старше меня. И он никак не мог примириться, что я там, что он меня там встретил в лагере. Ну, эти встречи, конечно, были невыносимо тяжелыми.
тут старались, и он что-то мне какую-то рубаху принес, холщовую такую, мужскую, потому что ходили и драные всякие. Ну, я знала, что уже подходит день освобождения. Да, уже тут все оформили документы в лагерной, в зоне. И через вахту вышла на пустую улицу, поставила чемоданчик, села на него посередине улицы. Я работала потом на Урале в театре. И жила я в театре. В театре. Даже в общежитии не было места. И вдруг услышала по радио. По радио за 3 дня стали говорить, что вождь заболел. Я схватилась за приемник, я услышала в этой интонации что-то, подготовку какую-то. И больше я не отрывалась. Я от приемника шла за водой. В театре там надо было идти. Я его сюда под руку, я боялась прозевать. И потом, конечно, траурные сообщения о смерти. Я лезгинку танцевала. Я танцевала самую настоящую лезгинку. Откуда? У меня в голове, я помню одно такое вот это самое движение, а вообще я просто хотела сбросить с себя все, порвать эти оковы и швырнуть их куда-то такое. Одна носилась по комнате, как под мотив лезгинки.